Всем здрасте. Так, вкратце объясняю, как решить вопрос со скрипом подлокотника на Chevrolet Bolt. Для того, чтобы устранить скрип, который очень надоедает, нужно приобрести вот такую очень тонкую синтетическую ткань. Она у меня случайно получилась, нашел ее. Снять, дойти до вот этой части, тут оно, открутить все болты, снять ее, засунуть вот эту тонкую ткань сюда. Я это все уже сделал. Захлопнуть. И потом краешки аккуратненько лезвием, а потом все, что ниточки вот эти синтетические остались, огнем поджать. И все. Теперь ничего не скрипит. Поэтому, если кому-то это надоест, скрип, пожалуйста, делайте. Все. Помог, надеюсь.